Здравствуйте. Я зашел на сайт президента Украины и увидел, что, оказывается, вы, более 25 тысяч украинцев, подписали петицию о снятии депутатской неприкосновенности. Это значит, что в ближайшее время Петр Порошенко обязан рассмотреть и отреагировать на такую вашу инициативу. Впрочем, сам президент уже неоднократно заявлял о необходимости снять иммунитет с народных депутатов. Давайте послушаем Петра Порошенка. 100% повномасштабна недоторканність народного депутата вже на сьогоднішній день просто не потрібна в наших умовах. А вот глава Верховной Рады Владимир Гройсман вообще, уж простите, всего лишь цитирую спикера, чихать хотел на депутатскую неприкосновенность. Слушаем Владимира Гройсмана. Я чихать хотів на цю недоторканність. Я 10 років працював, майже 10 років міським головою. Я працював в уряді, у мене не було ніякої недоторканності. І я вважаю, що ні в кого в країні не має бути недоторканності. Всі перед кримінальними злочинами мають бути рівними. С президентом и спикером категорически не согласен Игорь Калиушка. Это глава правления Центра политика правовых реформ. Давайте послушаем его. На це буде негативний висновок Венеціанської комісії, на це буде реакція багатьох європейських інституцій, тому що європейське поняття парламентаризму передбачає обов'язкове наявність певного рівня імунітету для депутатів. Итак, услышали мнение, а теперь давайте порассуждаем мы с вами. С одной стороны, вы скажете, ведь действительно неприкосновенность играет на руку коррумпированным депутатам. Пользуясь иммунитетом, нардепы могут совершать, например, коррупционные преступления, при этом, что главное, не боясь быть арестованными. Но с другой стороны, отвечу вам я, неприкосновенность защищает от преследований и репрессий со стороны власти тех депутатов, которые эту власть критикуют. Кстати, вспомните, во время Майдана именно иммунитет позволял тогда оппозиционным политикам действовать и не попасть за решетку. Одним словом, неприкосновенность – это гарантия соблюдения прав политиков, критикующих власть, а значит и наших с вами прав. Ведь оппозиция во все времена – это что? Это часть депутатов, выбранных нами для защиты наших же интересов и прав. Так вы за или против снятия неприкосновенности с народных депутатов? Ответьте на этот вопрос в моем блоге на сайте Магнолии ТВ. Можете сделать это уже прямо сейчас. А во вторник, 6 октября в 13:15 присоединяйтесь к обсуждению этой темы в прямом эфире на радио Магнолия и телеканале ЧП-Инфо. Вы будете звонить в студию и озвучивать свои за и против снятия иммунитета с народных депутатов. Так что не пропустите, мы будем ждать ваших звонков. Для нас очень важно ваше мнение. Спасибо.